зовут Ионитин Александр. Как гонщику мне очень приятно, что представительство Honda Россия выбрал меня в качестве тест-пилота обновленной модели Honda CRF 405 2013 года. Тесты проходили в Италии, город Фаенза, на трассе, где ежегодно проводится чемпионат мира по мотокроссу в самых престижных классах MX1 и MX2. И теперь бы я хотел вам рассказать про этот новый мотоцикл и какие с ним произошли изменения. Очень хочется отметить работу нового двигателя. Несмотря на то, что я ездил на полностью стоковом мотоцикле, мне понравилась низ и середина. И это позволяло мне проезжать повороты с более высокой скоростью и на более высокой передаче. А в этой модели изменена рама, маятник, амортизатор стал короче на 14,5 мм. Установлена новая пневматическая вилка, которая работает без пружин. И это позволяет более четче отрегулировать мотоцикл для данной трассы. Этот мотоцикл очень хорош как и для начинающих райдеров, так и для опытных профессионалов.